Господня земля и все то, что ее наполняет. С востока на запад и с юга на север ведет. Наш глаз это зрит, и пусть сердце хвалу воспевает за то, что Создатель нам все это даром дает. Большой океан, волны пеною берег ласкают, лазурь небес отражая в соленой воде. По камням у вод птицы белые важно шагают, они обитают в дарованной Богом среде. Взмахнувши крылами над водами громкие чайки, оставивши быструю тень, возвратятся назад. А мелкие рыбки собой образовывают стайки, к себе привлекая, на солнышке ярко блестят. Высокие пальмы, своим отражением любуясь, пытаются ниже тянуться к прозрачной воде. Дельфины играют с морской волной, соревнуясь, вдогонку за кем-то ныряют в морской борозде. Закат розовея скрывается за горизонтом, темнеет вода и сливается с ней небосвод. Из берега виден темнеющий острова контур, и мимо него лодка быстро по волнам плывет. Я этим любуюсь, сидя у окна на диване, и словно у моря вдохну незаметной струей соленого ветра, живущего на океане. В моем телефоне на видео передо мной. И как же приятно увидеть глазами такое. Господня земля, все творение его красота. Я хоть до воды не достану своей рукою, но здорово, что на земле есть такие места.